То в случае угрозы в территориальной целости существования Российской Федерации мы вправе применить любое оружие, включая ядерное. Нам бьет в спину наш верный геополитический союзник Китай. Опустись до конца! Ударь меня в лицо! Ударь! Опустись до конца! Я знаю, что вы победите. Путин думает, что он лягушка в молоке стоит. И думает, что ножками сейчас треплет, треплет. Я говорю, просто он не догадывается, что он не в молоке. Ну, он в фекалиях сидит. У зе дурдомі знову переполох, адже Китай знову вдарив їх у спину. Адже ті відмовляються приймати платежі з рев та фактично підтримують санкції проти Росії. Навколо одна лише зрада та обман. Знаєте, От очередний, видимо, удар в спину ніотф во время нашого продвіження на на фронті. Как не ні круті, яка ніка ініціатива є... Вот, во время, когда помощь Запада Киеву, в общем-то, пока еще не пошла американская помощь, нам бьет в спину наш верный геополитический союзник, Китай. Проблемы возникли по двум большим направлениям. Это платежи, так сказать, за китайские товары, китайские банки отказываются принимать платежи уже не просто в долларах, в юанях не хотят брать. Нам пресекают поставки электронных компонентов, что очень и очень тяжело. Отечественные производители электроники попали в крайне сложное положение. Так получается, что Пекин сейчас объективно помогает и Вашингтону, и Брюсселю, да и Киеву заодно, вот, собственно говоря, фактически присоединяясь к удушающим экономическим санкциям. Сейчас доходит до того, что китайские банки перестают вообще платежи делать, только если в той фирме, которая переводит платеж, есть вообще русские, понимаете, русские, российские граждане. Особенно усложнились расчеты именно за промышленные товары. Новые ограничения ввел и Bank of China, то есть Банк Китая. Это очень, ребята, тяжелый удар, особенно для электроники. Мы рассчитывали на входные пути поставку китайской электроники ну видите что происходит это на самом деле а, некоторое охлаждение уже отношений а, между пекином и москвой вот которые происходят с 2002 года вот мы чувствуем это постоянное нарастание отчуждения некого Так вас вже багато разів, наче попереджали, що так і буде. Чого ж ниїти? Тим часом депутат Госдуми РФ Петр Толстой вирішив поїхати до Білгорода, але йому відразу ж довелося ховатися в бомбосховищі і вдавати, що штани зовсім не стали мокрими. Паділ єду, тані взагалі не знають, що діли. Никакого не было алгоритма ДСБ. Оль, я в укрытии. есть. Давай. Не, ну тут, конечно, есть недоработки. Нужно какую-нибудь лампочку сюда провести. Чтобы как-то уютно было. Здрасте, заходите ближе к центру сюда, проходите. Заставите нам компанию. Очень приятно. Здравствуйте. Опять же, где еще вот познакомишься наверное, в таком месте, правильно? Кому привет передавать? Так-так, это той самый депутат, который просто недавно угрожал Казахстану и обещал еще не вести лад в украинских местах. Если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают. Даже с Казахстаном, вы считаете? Ну конечно. Почему? Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь. И я против того, чтобы они забывали о том, что Алмата ⁇ это город верный. Наша русская крепость казачья. И вот эта вот история, она важна для национального самосознания, а выдумывать историю не надо для того, чтобы отделиться от России, отмежеваться. И даже если ты продал всю землю Китаю, а все недра англичанам, все равно не надо. Надо быть с соседями в хороших отношениях. Ну, как у себя в желат навели, только лампочку вкрутить осталось. И знаете, вот... Ось... Це зовсім не вік так впливає на людей похилого віку в Росії, які цілують ноги Путіну. Це на них так впливає. Зокрема, телевізор, який 24 на 7, просто не втомлюється розповідати, що на пенсію в 15 тисяч дерев'яних цілком можна собі прожити, адже в інших країнах ще й гірше. А ось наочний приклад того, як можна постаріти, але все таки зберегти свідомість. надо надо будить сознание людей я не боюсь вы же не боитесь я знаю что вы победите ну, у нас выбора нету Но какой выбор выбор уже давно сделан он сделан в первый день когда молодежь вышла на майдан да. это была уже победа. А сейчас это Путин, я многих вот смешу, конечно, ваших особенно. Я говорю, Путин думает, что он лягушка в молоке стоит. И думает, что ножками сейчас он это, ну, как бы, потуги это вот агонии сейчас идет, он ножками как бы треплет, треплет. Я говорю, просто он не догадывается. Я говорю, он не догадывается, что он не в молоке. Ну, он в фекалиях сидит, а фекалии они засасывают. Врет и врет. Врет и врет прямо. Ну, вот вот видно, чому вот люди этого не видят, не чувствуют. Ну потому що самі такі. Ну тут, звісно, факторов очень много, почему чому люди не умеют думати. І обережно при перегляді цього відео з виступом Алка Гурульова можуть підвищитися проміли в крові. Той повернувся в ефір і одразу запропонував поставити Європу на коліна з мінімальною втратою ядерних боєприпасів. В наші воєнних дитині чорним по білому написано. написано, что в случае угрозы территориальной целости существования Российской Федерации мы вправе применить любое оружие, включая ядерное. Это же юридически законный документ. Ну чего, о чем спорим-то вообще, в принципе? И самое главное, на данном этапе, когда мы говорим про Украину, я пока уж, уже, уже не вижу, или нет, это оккупированная территория. Давайте вот это, вот, правду скажем, что где Украина? Где Украина? Я для себя обнаружил, что практически где-то 50-60% обеспечения углеводородами всей Европе находится в Голландии. Представляете, что тут в Голландии, вот это побережье, у военных называется крайне жирная цель. Много бы... Напомню, о это самая Голландия, которая разрешила Украине использование F-16 на нашей территории, на нашей территории. нашем территории. воздушном пространстве. Мало того, что они сдуют всю нефтепереработку, Голландию сдуют, там же дамбы-то слетят сразу. Все это дело что? В она не верует, да, она же, да, ее затопит просто-напросто. Я вам процентов говорю, что после этого все станет вообще на в Европе. Далеко бегать не надо. Один «Посейдон»? Да попроще. Два калибра в нормальном снаряжении. Или так. Да, другого ну, не сильно. Один может собьют, второй долетит. Этого хватит. Но эти моменты... Ведь есть каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Есть. Ми прекрасно понимаем, як нанести критичний неприемлемый ущерб для цього, щоб європа просто встала на колени. Причому це дело одного дня. З минимальным розходом єдерний боприпас. З мінімальним? Ну ядерне обязательно. Спочатку вони трусять своєю ядерною палицею перед обличчям усієї Європи, а потім стогнуть, що на заході процвітає русофобія. Насправді, з чого це? И выявляете, что это Кровожерловый захід буквально змушує Россию, завдавать ядерного удару по Украине. И старты из лиця земли. Запад сегодня прекрасно знает, что никакое разрешение, никаких вооружений военную ситуацию на Украине не переломит. И ни про Украину речь, и ни про защиту никакой Украины. Потому что, еще раз говорю, Украина это абсолютно списанный товар. Вместе с ее людьми, населением все они списаны. Это то, что они используют для начала глобального конфликта. Мы сейчас здесь, даже в исполнении Майкла, на самом деле видим политику Запада. Это политика такой истеричной женщины, которая цепляется на тебя и говорит, опустись до конца, ударь меня в лицо, ударь, опустись до конца. Они ждут, когда мы нанесем ядерный удар. Почему? Потому что есть тут Хороший есть... пример возьму на вооружение. Почему? Потому что здесь есть два варианта. Потому что после тактического ядерного удара одного или двух всегда можно объявить, что Россия изгой развернуться и уйти. И объявить блокаду, подтянуть, опять же, там глобальный юг и воспользоваться этой политической ситуацией, не развивая конфликт. Это, кстати, та функция, на которую вообще. Почему они так страстно вообще требуют этого удара? Но они его требуют. Они прям выпрашивают его. В лице первых лиц они говорят: вы блефуете, вы ударьте. Потому что понимают, что, скорее всего, первый удар будет не по ним. Значит, с этим можно играть. Но главная проблема заключается, знаете, в чем? Я вот здесь с Дмитрием соглашусь, на самом деле. Потому что он говорит правильную вещь. Помните, как мы рефлексировали по поводу операции Дунай 1968 года? А это был максимальный гуманизм. Это был максимальный гуманизм. Потому что если бы ее не было, вот такой вот гнойник в Европе появился бы на десятилетия раньше. И была грандиозная ошибкой уход из Восточной Европы, распуск организации Варшавского договора, потому что это были инструменты стабильности. А це ось окупанти з так званого Шторм-Зет. і він знову звертається до Путіна. Олександр Міхайлов із Башкортостану стверджує, що не перебуває в офіційних списках військовослужбовців. Йому відмовляють у виплаті компенсації за поранення та належне лікування. За його словами, чиновники ставляться до нього з цинізмом, ніби він воював за помилування та гроші. Но на сегодняшний день почему-то оказывается, вот мы вот это когда еще в госпитале я лежал, э, мы звонили Министерству обороны, оказывается, у нас даже нет в списков Министерства обороны. Вот как так получилось, что меня нету списков, что и меня я не воевал, что ли, тогда получается, Вадим Владимирович. То есть в итоге я на сегодняшний день никаких выплат, вот 3 миллиона, которые тут хвалили, э, рассказывали, что получим, ничего не получено. Я часто слышу вот, от должностных лиц, что якобы нас не указали в вашем указе. То есть вы, оказывается, Владимир Владимирович, должны были конкретно прописать, что вот именно бойцам Шторм Z выплачивать. Понимаете, мы даже и зарплату не полным объемом получали, согласно там вы этот в указе объявляли 2005, 205 тысяч, 205 тысяч в месяц, по-моему. А мы получали, кто 40 тысяч получал, кто сколько. Ну, потому что мы же после тюрьмы, конечно. Вот даже вот этот олейник, который мы... М -м, Олег Викторович, по-моему, о котором мы разговаривали в администрации главы Республики Башкортостан, он даже в нагу мне заявляет, он, кстати, кандидат юридических наук, он мне в нагу заявляет, вы, говорит, за помилование воевали. Извините, Владимир Владимирович, мне полгода оставалось сидеть. Через полгода я спокойно бы вышел живой, здоровый. І не сіяв би вот справітий зі не жаловалося би вам. Раніше Михайлов уже двічі записував відеозвернення до Путіна, але. Не отримував на них жодної відповіді. А це ось скаржаться жителі Шебалінського району Республіки Алтай. РФ. вони просять Путіна віддати їм землі експериментального господарства, які не використовуються. Кажуть, у селах різка соціальна напруга. Хто може, то їде, працювати ніде, землі немає. Худоба вирощувати вже просто немає можливості. Уже пройшло 13 років. Нам неоднократно обещал землю прошлый глава Бельников. Теперь его тут нет. Пять лет назад нам обещал кандидат главы Республики Алтай Олег Леонидович Хараходин. Прошло пять лет, но ни на миллиметр не приблизились к решению. Мы понимаем, что процедура реорганизации хозяйства и последующая передача земли может длиться много лет. Мы не можем столько ждать. Нам своей семьи нужно кормить сегодня создаются невыносимые условия для нашей жизни и работы. В деревнях резкая социальная напряженность. Кто может, тот и уезжает. Работать негде, земли нет, скот выращивать не в ответ возможности. Само хозяйство находится в предподготном состоянии. Мы активные граждане Российской Федерации. Мы поддержали в марте вашу кандидатуру на должность президента. Многие наши близкие патриотично, патриотично участвуют в, нас в СВО. Мы хотим честно жить и работать на своей исторической земле. Наши деды и прадеды создавали сахозы, потом и кровью окропили родную землю. Почему же власть на местах делает так, чтобы мы жили как исправные индейцы в резервации? Уважаемый Владимир Владимирович, помогите, пожалуйста, получить свою землю. А голосували ж вони на сто відсотків просто за свого ж улюбленого царя. Ну, от і отримуйте тепер нічого. Друзі, на цьому ставимо крапку. Обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте на наступний випуск.